Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я рад в это утренний час приветствовать всех вас любовью нашего Господа Иисуса Христа. Слава нашему Господу за то, что мы имеем великую привилегию в этот день воскресный особенно славить нашего Господа, имя Его, через Иисуса Христа, в котором Он даровал нам каждому спасение, кто поверил и принял верой это спасение. И, конечно, мы должны непрестанно благодарить Господа за то, что Он пребывает в сердцах наших, что Он везде, повсюду виден в жизни нашей. Если только мы предаем себя Его, Его силе Духа Святого, который, которого Он послал в свое время в сердца наши и что Духом Святым Он пребывает в сердцах наших постоянно, так как Он обещал. И хотелось поделиться таким местом Писания, которое записано в ...э... ...пос... второе послание Коринфянам, 6 глава. Мы читаем с первого стиха. Мы же, как споспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божия не тщетно была принята вами. Ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения. Мы никому ни в чем не полагаем притыкания, чтобы не было порицаемо служение. Но во всем являем себя, как служители Божии, в великом терпении, в бедствиях, в нуждах, в тесных обстоятельствах, под ударами, в темницах, в изгнаниях, в трудах, в бдениях и постах, в чистоте, в благоразумии, в великодушии, в благости, в Духе Святом, в нелицемерной любви, в Слове Истины, в силе Божией, с оружием правды в правой и левой руке – в чести и бесчестии, при порицаниях и похвалах. Нас почитают обманщиками, но мы верны. Мы неизвестны, но нас узнают. Нас почитают умершими, но вот мы живы. Нас наказывают, но мы не умираем. Нас огорчают, а мы всегда радуемся. Мы нищи, но многих обогащаем. Мы, мы ничего не имеем, но всем обладаем. Уста наши отверсты к вам, Коринфяне, Сердце наше расширено, вам не тесно в нас, но в сердцах ваших тесно. В равное возмездие говорю, как детям распространитесь и вы, не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными, ибо какое общение праведности с беззаконием, что общего у света мою, тьмою, какое согласие между Христом и Велиаром, или какое участие верного с неверным». Какая совместимость храма Божия с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог. Вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среды их, и отделитесь, говорит Господь, и не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас. И буду вам отцом, и вы будете моими сынами, черями, говорит Господь Вседержитель». Вот такое место, меня вдохновило прочитать, дух святой вдохновил прочитать его. Почему? Потому что когда читаешь это место и просто видишь, какое, какая великая сила, какое величие служения и какая самоотдача этих братьев, которые апостол Павел говорит о них, которые служили так само отдавали, отдавали себя самого на служение, и мы прочитали что и в темницах, и везде, во всяких трудных обстоятельствах они служили Господу и прославляли имя Его. Почему? Потому что мы читаем в 16 стихе, «Вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом». Чувствуется здесь то, что Господь пребывал в сердцах этих братьев, которые передавали ту истину, ту истину, которую Господь им вложил в сердца. Как же Господь пребывал в их сердцах? Силой Духа Святого, которого Иисус Христос, когда вознесся, обещал послать Духа Святого, который будет в сердцах жить постоянно и напоминать о том, что мы должны делать, живя в этом теле, потому что Дух Святой пребывает в сердце каждого верующего. И мы читаем Евангелие от Иоанна в 14 главе 16 стиха. «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит Его и не знает Его, а вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и в вас будет. Не оставлю вас сиротами, приду к вам еще немного, и мир уже не увидит меня, а вы увидите меня, ибо я живу, и вы будете жить. Вот, вот тот день, узнаете, в тот день вы узнаете, что я в Отце Моем, и вы во мне, и я в вас. Мы видим, что Иисус Христос, когда возносился, Он обещал послать Духа Святого. И Он послал этого Духа Святого, Духа Истины. И поэтому эти братья возвещали эту глубокую истину спасения, истину воскресения Иисуса Христа и истину то, что Иисус Христос пребывает в каждом верующем. И когда мы прочитаем в деяниях во второй главе, мы читаем... Такие места. Сейчас. Деяние 2 глава, мы читаем. «При наступлении дня Пятидесятницы все они единомыс... единодушно были вместе». Внезапно сделался шум с неба, как бы от несущего сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились, и вились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. И исполнились все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные, из всякого народа под небесами. Когда сделался этот шум, собрался народ и привел в смятение... Ибо каждый слышал и говорящих его наречием, и все изумились и дивились, говоря между собой сии, говорящие не все ли галияне? Как, как же мы слышим каждой собственной речи, в котором родились, мы видим, что Иисус Христос возносился, обещал, и Дух Святой спустился сначала на этих учеников, на братьев, которые ходили с Иисусом, с Иисусом Христом. Это было особенное время, особенный момент, и после того Дух Святой пребывает всегда в наших сердцах. И это очень важный момент, потому что на этом на этом основа полагается наша вера, что Иисус Христос всегда с нами, что Он никогда не оставляет нас. Единственные моменты в нашей жизни, когда мы угашаем голос Духа Святого, когда мы в нашей жизни Вместо того, чтобы прислушиваясь к голосу Духа Святого, мы, мы слушаем свою, голос Своей плоти, иногда поступаем, по, как, как желает наша плоть. Это то, что не хочет Господь, потому что плоть желает противного Духу. И мы иногда делаем неугодные дела. Но что утешительно для нас, то, что... Всегда, в любой момент мы можем остановиться, вспомнить то, что лучше мы должны предаваться голосу Духа Святого, исполнять Его волю. Есть такое место, что не упивайтесь вином, а исполняйтесь Духом Святым. Здесь, наверное, сравнивается, почему такое идет сравнение с вином. Потому что, когда человеческая плоть исполняется вином, то тогда... Она делает, она предается желаниям плоти, потому что раскрываются все желания плоти, может быть, в чем-то отключается разум, и человек начинает делать с ненасытимостью дела плотские. Вот почему Господь сравнивает то, что предавайтесь лучше Духу Святому, действия Духа Святого в вашей жизни, чтобы... С такой силой, даже с большей силой, Дух Святой мог действовать в наших сердцах, так как мы читаем, когда братья исполнялись силой Духа Святого, это было особенное наполнение человека Духом Божьим, когда переполняющая сила Духа Святого действовала на других, и многие каялись. И когда мы читаем, что когда в День Пятидесятницы Дух Святой действовал по особенному, то много покаялось людей и пришли к Богу, и получили спасение. И до сего дня много людей получали спасение и пришли к Богу за это время, когда Иисус Христос действовал на этой земле через братьев, которые были движимы Духом Святым. Поэтому очень важный момент в нашей жизни предаваться Силе Духа Святого и слушать Его голос, а не голос нашей плоти, к чему нас и призывает наш Господь, чтобы как, как есть Он Дух Истины, чтобы истина Божия всегда была видна в нас. И в послании к Коринфянам, в первом послании к Коринфянам мы читаем такие слова. Вторая глава с 12 по 16 стих. Но мы приняли не Духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знать, дарованное нам от Бога, что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек – не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что о всем надо судить духовно. Но духовный судит о всем, а о нем судить никто не может, ибо кто познал ум Господен, чтобы мог судить Его. А мы имеем ум Христов. И здесь апостол Павел показывает, что в чем разница с душевным человеком и духовным. Когда дух пребывает в сердце человека, то он понимает истины, те, которые Он читает Словом Божьим. И он читает эту книгу не просто как... Любую другую книгу, а что это как слова Божии звучат для Него и открывается каждому человеку по мере того, как сила Духа Святого может открывать Ему в его, в его уме. И поэтому очень важно нам помнить, что мы дети Божии, и чтобы Дух Святой был на первом месте в нашей жизни. И в послании к римлянам, в 8 главе, мы читаем такие стихи. Значит, послание к римлянам, 8 глава, с 9 по 11 стих мы читаем. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскрешивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Святым, живущим в вас. Здесь мы видим, что если Господь пребывает в нас, то мы должны делать дела Духа Святого, делать дела Божии, которые делал Иисус Христос, которые делал Отец наш небесный и если мы преданы всецело действию Духа Святого, то все люди окружающие будут видеть в нас, что Дух Святой действует действительно через нас и в нас, что мы действительно движимы этим Духом Святым. И в послании к Коринфянам, в первом послании к Коринфянам, в шестой главе, мы читаем такие слова. С 19 по 20 стих. Не знаете ли, что тела ваши суть, храм живущего у вас, Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои, ибо вы куплены дорогой ценой. Посему прославляйте Бога в телах ваших и в душах ваших, которые суть Божьи. Здесь подтверждается то, что если мы действительно движим и Духом Святым, и действительно живет Дух Божий в нас, то тело и душа должны принадлежать Господу. И очень важный момент, как наше тело и наша душа принадлежат нашему Господу. И хотелось бы в заключении, чтобы на память нам остались такие стихи. Это Якова. 3 глава с 15 по 18 стих. Это, это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная, бесовская, ибо где зависть и сварливость, там неустройство и все худое. Но мудрость, сходящая выше, свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушна, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Здесь такое, как пожелание и сравнение, что если мы не душевные, а духовные, если мы предаемся действию Силы Духа Святого, то плод правды должен сеяться в нас во всей жизни нашей. Дорогие друзья, давайте будем больше предаваться не нашим плодским желаниям, не нашим плодским усилиям, но полагаться на Господа и чтобы предавать наши все мысли и дела, чтобы Дух Святой мог действовать через нас, чтобы мы могли исполняться силой Духа Святого, и чтобы дела Божии были исполнены в нашей жизни. А за все будет слава нашему Господу через Иисуса Христа. Аминь. Помолимся и прославим нашего Господа.